Всім привіт, це початок нової, довгоочікуваної цікавої серії. Вибачаюсь, що мене так довго не було. Вибачте, хто ж дав свою хімію, скріншот, тут переможець, вітаю. Напиш... Давай спишемось якось і відправлю тобі відразу поштою. Далі. Ціла купа, тило купа всяких интересных тачечек, интересных речей за этой місяць. Я вам так сейчас фрагментиком якось представлю. С э, того, что у нас было, расскажу. Був Hyundai Gets, была у нас сера да, саня, это э, серая Aveo и еще Ланас. Ланас продали в минус 150 долларов, вину ехал за 1200. Ну, бывает и такая, что ж поробишь. Овечку продали за три косаря и за... Hyundai Gets, за сколько? ЕЦ, 2800, да, по-моему, что-то такое. 2800. Oh, И 2800 гец. Итого у нас 7000 было в наявности. На кармане плюс-минус, опять же, сумма такая возрахована. И поехали мы дивиться другие машины, там запропонували нам. А, будь ласка, что было, встречайте. Сутика что вид было. Ой, то события века. Е еле продал, да? Да тоже на я, он у нас властник. Продаватель. С деньгами. Подбал я таку мазду. Вы довольны, пацаны? Да. Пока да. Пока <laughs> <пацаны>. <laughs> а там глянем, да? Как <laughs> обычно, короче. Мы недовольны только, что мы не поварговались. У нас не получилось. Да. А вот цена питания так. 2000 долларов и зеркало в багажнике. Ну, а что нет? С газом. С газом. И зеркалом в багажнике. Санечек, а что ты, на чем это ты заехал на таком? На Мазде. На Мазде. Шестерки. Мазда шестерочка. У нас в продаже теперь будет, да? Порошенко. Гарно. Майже не гнила. А что, на яме не дивились еще? Нет, на газу. На газу, на комплектации. А какая у них комплектация может быть? Японская. <laughs> Яп... На японской комплектации. Офигеть, короче, за два косаря, пацаны. Да, пойдет. Пиде. Пиде. А тем часом мы выгружаем резину. Это, кстати, резину? початок Новый, это да. цикавый, да. Выгружаем резину. Я уже переработал. Яку, Яку резину? Зимнюю резину. Ты же будешь на чем-то ехать? Ну, на резине, не, ну не на резине, что я сейчас выгружу все. Резина на месте, я отъезжаю, пацаны закрывают гараж вместе с Маздочкой. И мы будем за новым вариком. Сейчас возьмем. <реш> подивимося точно. А От подписчика, да. так. І ви скидуйте варики теж в телеграмчик. Не знаю, як підписник мене знайшов, але і ви знайдете теж, щоб запропонувати свою ластівку за недорого. В хорошому стані. Полетіли, коротше. Друзі, хочу нагадати вам про наших партнерів. Це компанія Порталь. Помимо якісних олив, вона славиться ще присадками, котрі, котрі дійсно, дійсно працюють. Компанія Бардаль була заснована але Бардалем ще у 1939 році в США. В Україну товар приїжджає з Бельгії, що каже ще раз про її високу якість. Гарантія від підробок підробок не буде, тому що я вам даю ссылки на офіційних постачальників Бардаль в Україні. давно все вирішив. Это Бордаль. А вы за промокодом Корч можете отримати 10% знижки на весь ассортимент продукции. Подать руку? <laughs> О, солнышко вышло. Я не знаю, вроде как Мы брали этот, Октавию, за 3-300. Ну то Октавия, конечно. Но с таким же движком, но без газа. Тоже состояние, как оно и было. Чуть получше, да, наверное? Плюс минус наверное, ватах Не скажу, что она там улетела быстро. А, а, раз... Это как бы не то, что там что-то супер вариант. Поэтому... Может, что Могу попробовать. Давай, ну, попробуем, попробовать? Ну, так... Тем более, если серому не на чем солнце, он <laughs> не против. Да? серый, посовывайся до него. Пойдете да. на, на первое время. Топчик, да? Для начала. Для начала. <с Hag> В рассрочку, если что, возьмешь. Извини, что вот так вот все равно. хотелось бы получше. Что-то получше, да? Сань, сколько надо раз подкинуть так кольцо, чтобы вся вода вытекла? Так делаешь три раза. Опля. В день. И спина не болит. Нормально. Не будет. Серый такой а, фигней занимается, да? Все, пошли. Все, пошли. Так, короче, что-то вообще не прикольно. Мы купили машину, а я еду на Ланосе. А пацаны на новенькой тачке, на хорошей нема ощущения какого-то праздника чешу. Что там музычка у вас играет, да? Музычка валит, да? Ну, играет, да. <laughs> Блин, ну выгляд мая прикольный. Аппаратик такой. Довольно-таки непоганый по мне. Ну конечно, мы завжди машины чинили перед продажей. Вот так вот. Ровно. Э Этого блогера никто не видел в лицо. Ромчик подливая рябину. <пишут> Чтобы было понятно, что происходит. Ну рулечек уже начал крутиться, кстати. Но гудит <пишут> гур, ну насос гура. Ну и оно походу все вытекает. Сразу же. Ну <реш> це ж Mazda, Рейка. Там до обрабка. Іде такий Угу. Він закручується. І кроме нього напідзячили голодне сварки. Я не знаю, треба повіряти і дивитися, я не знаю, що там. Не знаю, чого всі кажуть, що мазди гніють. Ну, Пару диличок. Ну, Более-менее, кстати. Ого. Серый, расскажи, как дело было. Саня вооружился молотком-ремонтировкой. И с криками, если я отремонтирую, то закрывся ступаться. Полез, что-то там долбить. Саня, а ты точно веришь, что рейки так ремонтируются? Блять, я не знаю, я ж новичок. Может, это твое призвание. Ну, пока все получается, все идет хорошо, я вам скажу. Выглядит как контент. Да, не просто. Да, нелегко. Но мы все должны пройти на начальном этапе через трудности. Ну, говорят, если сюда бить, то не будет течь. Ну что, ответственный момент. Пробуем. Сильно? Ну, не сильно но бежит. ну побежит значит сильнее. Угу. хлопцы, что там ведь бывает? Что там происходит? Продавать. Не, ага, паршиночек такой, да? Ну, задиры? А, есть да Да, да, царапается. Так ты поцарапал Да. да, да Беру наждачку и пиздачу. Бери наждачку и пиздачу. Короче, пацаны, я беру наждачку и иду пиздачить. Санечек, машинка чистенькая, мягенькая и почти не гнила. Короче, помыли мы так мазать. А покажешь под капотку? Расскажешь? Ну давай, я, ладно, открою. машина -мо, Стаканы сили, ничего не ржаво, ничего не быто. Сейчас все высохнет, будет просто пушка. Класс. Такой нормальный корчик, да? Да, да, да. Вроде и корч, а вроде и не корч. Мне подобается. Под капоточка. бимба Персик. Рома там всю мешает контент пилить. Пилит болгаркой, а мы пилим там. Да. Что это у нас новая локация? Нова старая. Нова старая локация. И нова старая машина. <свесква> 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 Не, ну выгляд моя зачетный такой. Наблюдайте. она была, куплена за 1100. За 2. За 200. За 200? 200? За 2 ровно. За 2, да. Мазда была куплена за 2 ровно. Э, стала она нам в 200 и продалась она буквально через неделю после этих всех манипуляций э, за 2, 4, за 2 500. 400 долларов тоже прикупе я уважаю уже таки непогано. Запропоновал подписочек там Леона. Це був дуже прекрасний чудовий варіант, суперський, за 3-300. Я б його, чесно кажучи, і собі забрав, але гроші в общі, як то кажуть, сімейні довелося продавати. І буквально через пару днів він там уїхав нашим вже місцевим перекупом, які перепродали його далі. Ми з нього отримали 3700 і того плюсом 3 300-300-400 доларів. Я рахую непогано це за пару днів і дуже мінімум враження. на Леончику рассказал, сколько заработали. И... Серый, какие у нас еще машины? Помнишь? Леон, Мазда, Ланос. Пежо. Пежо. И что в ней есть? Мазда, бензин, у нас четвертый, стеклоподъемники, кондиционер. Пороги есть, но есть. В принципе, все, что надо, в ней есть, все работает. Все было, есть, поэтому залетаю уже в продаж. Э, ничего по ней делаться не будет. Все уже по минимуму сделалось. Ну там под подкрасили. И все. А так целенькая машина. Будем продавать за 3 200 в группе. Ну, в районе трешки готовы. В районе трех тысяч готовы отдать. Поэтому... Приезжайте покупать. Да, и к полумиллиона э, очень уже немного осталось. Друзья. Да, пожопло методом, короче, нехитрых исключений. Я хрен его с яка у нас сумма была на той момент в бюджете, но треба что-то куплять. И мы поехали за пыжиком, мы за ним поехали раз, ничего не снимали, але мы тогда не торговались ребятам, И на следующий раз мы тупо забрали офигенного пыжа за 2600 с минимум вложений и зараз вин в продажу. Зараз в продажу вин и Demek, насколько как вы бачили уже видели, по ходу сценария, я хрен не могу куда-то вставлять. там еще у нас была... И АВ. И уже Мы задатки за нее, и не один раз. Сотку скинешь, а у меня там стояла покуска. Сотку скинешь, я забыл. Сразу расскажу. Машинка долго-долго стояла у товарищей. А ценник за ней для нас 2,500 Вот тебе добрый день Летаем у вас, да, да Как раз, <социт> попадает <походу социт> в кадр Что Тут <социт> успехи, <социт> полмиллиона заработали? ще не, а все в процессе Почти. Почти? Да, да, да Мы тоже шием там сиденья на продажу Ну, с Германии тягаем Я понял, да, все, хорошо, гарно <социт> Бензин на 61 килограмм Вообще специальный компьютер Вырежем Я сейчас думал, что мы будем думать обратно, понятно? Типа, вот тоже Саня какая тачка не еда ни хрена. А, <laughs> а, колеса скучные, да мы вот Ну, только снизу. И червона АВ, на которой мы начали открыли свой ТикТок канал, начали снимать все на ТикТок. Теперь мы есть не только в Ютубе, а и в ТикТоке, и в Телеграме, там где все эти тачечки по самым низким ценам. Вот так вот и все. В принципе. Ты ссылочку оставишь? Конечно. Ссылочка на TikTok и на вас тут тоже на глушители. Ребята проезжают. Кстати, Сейфорд продается за 2000 долларов. Сейфорд продается за 2000 долларов. Хорошая цена. мы снимать тики-таки. А что? Сейчас нынче надо абстрагироваться. И кто не абстрагировался, тот не может продать жодного автомобиля. О, Санечек! Санечек, заряжена на победу, червона, такая, как треба. А цена сказка. А какая цена? Бак заканчивается, походу. Табу а? уже полный бак. Да пофиг, продаю я где. три э -э косаря зеленых, машинка, заряжена на победу. Открываю под капот. Чуешь, как работает? Чуешь? Стаканы покажи. Мурчите. Стаканы стаканы идеал. Газик четвертый. Переоформляется машина Три тысячи долларов. Порожки ревненькие, ревненькие не поднимаю. Машина чистесенькая, гарнесенькая, тепла, не гнила. На четвертом газу гидроусилитель один пальцем. Один пальцем. А не потому что машина спортивная или пожарная, в красном случае. В нашем случае машина пожарная, огонь просто. Мне жарко стало, блин, фу, типы вообще. почистили салон? Почистили. Сидушки чистили? Презентуй. Что это у нас такое? Это вилок с 250 Вот такая вот мягкая, гарная. Вообще ни капли, не гнила, чистая. Э, в машине, ну блин, нюансов нема. Что рассказать, я не знаю. Четвертый газ працюет, гидроусилитель один рулем. Газ бензин. двигатель 1,5, це найнадійніше. Є 1,6 ще 16 клапаний, як б вам його ну, відповідно не рекомендував. Би. Ну, о, топчик за свої дітей. 3000 доларів Сань. Є такі ціни? Шара. А, ціна, ні, ціни такі є. На карчі без порогу, без, порога, Арк, тобі, ціла без машина. Пороги, дно, арки. Все ціле. Цена дно ринка. Ще раз нагадаю, по машині, що було зроблено? Ми її помили. Хлопцы заварили порожек. Я це за заантигравил. Не показывать его на камеру. Ну, сто раз уже такое ви Вы все это видели. И салончик. В общем, два дня вкладень в работу. Все, Санечка фоткает. Давай, красно заряженное на победу. Как всегда. Як мы любим, да. А вы подписывайтесь на ТикТок. Ставьте лайки. Here we go. Да? Uh -huh. Тормоза появились. Ну, Якщо сильні нажимають. <рес> а це вже кінець цієї серії, яку я знімав цілий. Місяць. А, виставили ми в телеграм канал, виставили і в новий наш ТікТок. Підписуйтесь на наш ТікТок. І що, всього найкращого, до наступних зустрічей. Пока.